Е34 Bosch. Bosch у нас получается система впрыска Bosch. Был 2.5, сделали 3-литровый строкер. Хлопает, короче, неровно работает. Подключили через сканер, ошибка на лямбду. Компьютер у нас Bosch 400, 2.5 без ваноса. Открыли, готовим чип. Проверка герметичности пустного такта дымным генератором. Давай. У нас вот здесь, короче, порван шланг. Выключай. Где сапун заходит, видно, что там он старый, он даже грязь там внутри. Там у нас отверстие. Здесь закрыли пока, чтобы исключить этот воздухан, гофру. Получается, вот здесь у нас на регулятор давления стоит, на нем есть пипка. Этот шланг должен туда деваться. Он внизу просто валяется. Здесь пальцем закроем. Не, больше нету, здесь вот опуска немножко идет, а так остальное держит. Подключились более углубленно. Кстати, поменяли воздухан. С этой стороны тоже не был одет шланг. Там одели шланг как положено. Машину прошили, работает ровненько. Подключились углубленно, работают цилиндры, все хорошо. Газует теперь вообще огонь. Компрессия тут немножко. Первый, третий, шестой, четвертый чуть ниже, а так, в принципе, нормально работает. По машине, получается, у нас лямбда не работала. Подключили, сделали диагностику, увидели, что лямбда не работает. Прошили динамичную прошивку, безлямбдовую, с добавлением мощности. Здесь мотор строкер, получается, был 2.5, стал 3 литра. Потом устранили подсосы. Здесь было порвано у нас. С этой стороны шланг не был одетый. И вакуумник, который идет на регулятор давления топлива, который должен поднимать давление бензина, когда нагрузка идет, тоже снятый был. Все это устранили. Сейчас работает ровненько. И сделали диагностику, проверку катушек, там форсунок. Ровно все работает, можно ездить в принципе. А так обычная диагностика такой не показывает. Все после прошивки. Валит.